назад Сян-Хоу Джоу. После того, как мы сделали вот это, мы выполняем вот такое действие. Технически понятно, да, что это удар локтем назад. Мы сейчас юнфа сделаем, будет еще понятнее. Все, что здесь происходит, это притягивание ноги за счет руки. То есть вот в этом положении. Пяточка у меня высоко, она тоже дает дополнительный рычаг. Но вытягивает все равно рука. То есть вот я присел в предыдущей форме. Теперь смотрите, в обратную сторону маятник пошел, рука качнулась. Вот так, меня немножко приподнимая. И дальше локтем я затягиваю движение целиком всего тела назад. Подтягивается правая нога. В конечной фазе правая рука остается почти там же, где она была. Чуть-чуть опускаясь вниз. Просто структурно немножечко осаживаясь. Никаких действий не было. А левая, вот это движение локтем назад. В конце должно быть предплечье параллельно полу. Шаг. Давайте с шагом сначала разберемся. Вот из этого положения руки убираем. Из этого положения делаем так. Позиция саньбу. Для тех, кто не в курсе, позиция саньбу — это позиция, в которой стопы параллельны, примерно 30 градусов к центральной линии. Колени чуть-чуть вовнутрь. Вес тела больше на сзади стоящей ноге. Но немножко больше, 6,4, то есть 60% примерно. Это позиция саньбу. Чтобы в нее выйти, нам нужно качнуться вот из этого положения назад, опуская как раз пятку. Пятку как бы впечатывать. Здесь частично будет перенос веса тела за счет опускания пятки. Мы ее впечатываем в землю и за счет этого притягиваем еще правую ногу. Потом еще с руками будет еще проще, руки помогают. Ну, точнее, даже ведут, выполняют основную работу. Но вот здесь дополнительный рычаг тоже есть в пятке. Старайтесь пятку прям впечатывать в землю. Левую пятку. Значит, маятниковое движение вот это, я уже показал его, сейчас поподробнее. Вот. Рука просто идет в обратную сторону, кулак разворачивается вертикальный. И продолжая эту дугу, я поднимаю предплечье чуть выше высоты плеча, чуть-чуть выше. После чего по этой же дуге она как бы сжимается в прямую линию. Локоть в конце, максимально острый угол, максимально острый. И корпус чуть-чуть проворачивается влево. Между руками ощущение растяжения, вот здесь. Сейчас вы это попробуйте несколько раз по воздуху, потом еще с юнфа будет вообще понятно. В тактике полезно, если вас как-то пытаются охватить вместе с руками, вот если вас захватили и руки уже как бы ваши заблокировали, действовать будет сложнее. Попытайся удержать. Вот здесь действовать вообще очень сложно. Поэтому, если начинается захват, еще раз вернись предыдущий, и вы почувствовали, что что-то там происходит, желательно засунуть хотя бы одну руку между вашим корпусом и руками, ну, которые вас захватывают. Вот тут ему уже сложнее будет удержать. То есть вот то, что мы сейчас делаем, вы так и будете выполнять. Смотрите, вернись. Я стою сейчас как бы ни сном, ни духом, сзади кто-то там подкрадывается, и я стараюсь сразу по телу просунуть руку как можно ближе. Если я буду вот здесь, сейчас еще раз вернись, если я буду вот здесь вести, да, руку, я не успеваю, далеко слишком находится. Моя задача, то есть почувствовал, сразу сюда ткнул, вот оно положение. И теперь смотрите, локоть отвожу, рычаг здесь есть, локоть отвожу. Поднимаю второй рукой еще выше его конструкцию. То есть если он, например, низко держит, видите, он мне не пускает, да? А вот он рычаг, вот он. И теперь небольшим поворотом ему как раз локоть в ребра и прилетает.